Давайте делать паузу в словах, произнося и замолкая снова, чтобы лучше отдавалось в головах значение вышесказанного слова. Давайте делать паузу в пути, смотреть вокруг внимательно и строго, чтобы случайно дважды не пройти одной и той неверной дорогой. Давайте делать просто тишину. Мы слишком любим собственные речи, и из-за них не слышно никому своих друзей, самые близкие встречи. Давайте делать просто тишину. И мы увидим в этой тишине, как далеко в мире друг от друга, как будто мчимся на коне, а сами бегаем по кругу, как будто мчимся на коне. Как верили, что главное придет, себя считали кем-то из немногих и ждали, что вот-вот произойдет счастливый поворот твоей дороги, судьбы твоей счастливый поворот. Наш век когда-то был на исходе, и скоро, без сомнения, пройдет. Но с нами столько происходит, и что-нибудь еще произойдет. И что-нибудь еще произойдет.